10 часов э, я уже оделась на мне вот эти шортики которые вот на резиночке мои ботинки, футболочка и, и я накрасилась и, распуху, и вот и сейчас мы пойдем э, в сторону парка подобного то есть ну сегодня последний день вообще как-то мое состояние не особо улучшилось все равно все болит еще на голову все перешло вот мы уже сейчас пойдем в парк подумал. Я куплю вот эти два браслетика, которые у меня лопнули. Новые два. Думаю, они мне подольше прослужат. я буду с ними поаккуратнее. Вот, потом надо будет придем, будем собирать все вещи. Здесь все, что сушится дома. Вот, все собирать будем по рюкзакам, по пакетам с Настей. А мама с папой куда-нибудь еще дали. Потом там гуляться, мы с Настей только до парк подумала. И потом назад домой. Вот, потом не знаю, будем все собирать вещи, что еще будем делать, не знаю, а вечером, наверное, сходим на набережную, там что-нибудь посмотрим, последний раз на море, ну вот. Так, то сейчас пока идем в парк подумаем. Так, ну что, мы уже купили браслетики, у меня теперь все рукавник. них. Короче, я взяла те, все, все те, которые мне понравились. Не те, ну, которые были, а которые понравились. Да, нет, я взяла только белый, вот, который был, и все, остальные я взяла серебристые, и ну, бело-розово-голубой. вот и все. Вот, мы сейчас опять вошли, так подумал, где он, вот, А мы с вами пошли дальше. Так что мы сейчас на здесь пройдемся. Мне мама еще дала денежку, может, что еще купим. Если что-то еще понравится. Ну вот. Мне это уже плохая игра. Ну вот, ну короче, вот. Сейчас здесь пройдемся, пойдем домой потому что у меня температура, как бы особо гулять я не хочу. Мы обе болели, заболели. Вообще... Ну хорошо, что в самый последний день. У нас время... нет температуры, у меня. нет температуры, но нас у А у меня 38. Ну, ничего, нормально. Уже иду, иду как-то. Ну вообще, короче. Так что вот, пока что до встречи уже не знаю. Что будет интересно еще сниму. Мы еще все еще гуляем, немножко пофоткались. Что? Мне вообще что-то вообще очень что? плохо. Мы все немножко посидели, голова вообще никакая кошмар. Но в, это главное обе. Жутко, у -у -у -у. вообще. У меня хотя нет температуры, но у меня жутко бить. Я не могу. А у меня и температура и, и все, капец. Ну, слава богу, правда, в последний день заболели Ну там. да, мы уже сегодня купаться не будем, просто сходим, посмотрим все. Потому что все головы нам что-то особенно да. сейчас здесь немножко пройдемся может что купим не купим пойдем домой да. пофоткаемся да. немножко главное дожить до конца этого влога если я дожила значит все нормально фу кошмар и все пока что пока сейчас будем выходить из парка вот идем по такой аллее вот и сейчас по ней будем идти И выйдем из парка а, зашли, в общем, не зашли, а просто, короче, было у меня немножко денег, ничего такого из, на эту сумму особого нету, вот, мы опять подошли к этой палке, где все по 25, и напокупали ну, на ну, все эти деньги, себе разные. вот, так что сейчас вот идем домой уже понемножку, никуда мы больше сходить не будем. Потому что жесть что с нами творится, я вообще я сейчас еле-еле говорю, пытаюсь на камеру выглядеть хоть как-то нормально. Потому что жесть все болит. Уши за Да, Кошмар. У меня еще это ухо, блин, дебильное, болит. Жесть. Вот это вот. Мне еще температура, мне кажется, еще больше стало. Мне кажется, до 39 уже сейчас дойдет, пока я домой приду. Фолкнуть. Вот. Не могу я больше. Так что вот, а кто может, я, вообще... я начала чихать. Я не понимаю почему. То ли у меня аллергия, то ли что, я начала чихать. Так Я вообще чувствую себя так ужасно очень. очень... Так что сейчас пойдем, будем вещи собирать. Не знаю, может вам сниму их, как мы собираем вещи. Все вам вот, интересно. Вот. Мне кажется, сейчас у меня опять выйдет. Совсем немножко этот влог, Ну посмотрим, потому что у меня, короче, опять памяти не хватает. Не знаю, дай бог, чтобы платила на вечер. Потому что еще пойдем на набережную. Наверное. Если я буду себя более-менее чувствовать, Настя то тоже. Ну вот, пока что идем домой. Мы сейчас пообедали и собрались опять. И идем на набережную. Потому что мы так посмотрели, и что нифига никакие мы сувениры никому и не купили, считай. Вот, так что сейчас будем покупать всякие сувениры всем нашим, что кому не купили. Сейчас немножко пройдемся. вечер что-то купим покушать. Вот, и уже вот завтра пойдем. Сегодня вечером не знаю. Чуть пойдем домой. Так что все, пока что пока. Так, ну что, вот мы сейчас здесь гуляем по набережной. Сейчас зашли в кафешку. Просто сидим, отдыхаем. Мама там вино покупала. что вот, здесь. Сегодня прохладно, нет солнышко. Так Дай как вода разбавлена. Подожди. сухой. Нет, так вкусно, Понемножку возвращаемся ближе. Ну, короче, выходим с набережной. Много ну, что купили, всякие сувениры. Вот. И сейчас вот идем уже вот, сюда. Привет, это уже утро следующего дня. И мы уже собрали вещи там все. Вот, все стоят, столько пакетов и уже уезжаем. И уже уезжаем. Блин, так грустно об этом говорить, я вообще не хочу уезжать. Вот. А что вчера не снимала, потому что у меня, я пришла домой, у меня поднялась температура очень большая. И я лежала, не могла снимать, я особо ничего не было, я просто лежала, потом поужинала, я легла спать. Вот, поэтому, простите, если, если что-то, вот. Я никуда не ходила, и снимать особо было ничего. Тем более, вообще не могла. Так что вот, сейчас папа относит сумки понемножку, и мы поезжаем. Знаете, что мы идем, на теперь? туда еду еще на море, с ним попрощался и все. Пап, скажи, что мы уезжаем. Да. А? Папа, скажи, что мы уезжаем. Мы уезжаем, не да. а. Вообще не охота. Так что вот, пока что пока. Ну что, пойдемте вместе мы мной попрощаемся с моря. Вон там мама стоит Настя Настей. Вон там. А я пойду с ним попрощаюсь. Говорят, вообще, ну, нужно бросать монетку в море, чтобы еще сюда вернуться. У меня нет монетки. Вот, поэтому я и так сюда вернусь. Вот. так что мы еще, наверное, в следующем году сюда поедем. Мы так подумали, потому что, ну, хотели в Крым, а в Крым не получится, потому что, ну, моста еще не будет в следующем году. Вот, поэтому поедем, наверное, опять сюда, так как все уже знаем. И, наверное, поедем вот это. Нальчик. Отсюда. На два дня, потом обратно сюда вернемся. Ай, блин, не хочу уезжать. Вообще никак. он там Настя со мной спускается. Не видно. Ой. Так. Знаете, как сегодня водичка просто прозрачная и, короче, как на Волге она даже не колышется. У -у -у, я не хочу. Тепленькая такая прозрачненькая. Не упасть бы мне под конец и мокрый не. Ну все, прощай, моли до следующего года, надеюсь. Ладно, пошли обратно. Что, Настя, будешь мочить? Руки. ну, когда потом? Потом с а, потом, говорит. И с вами я тоже прощаюсь, как и с морем. Спасибо, что все смотрели мои блоги я надеюсь. Думаю, что они вам понравились. Иди. Поэтому жду ваших пальцев вверх, подписок на мой канал и еще раз говорю вам огромное спасибо, что были со мной. Потому что я так что-то привыкла снимать влоги каждый день, мне уже как наработалось вот это за эту неделю, поэтому что-то как-то прекращать не хочется. В том городе снимать нечего. <coughs> поэтому спасибо, что были со мной. Всем пока-пока. До следующего видео.